которые я шила, честно говоря. Это был передник, двойной, сидите, нормальные дети, шили одинарный передник, а мне захотелось двойной, потому что это круче. Но я вообще очень неусидчивый человек, и поэтому передник я с таким трудом дышила, и, это, и больше я не, не садилась за машинку. Вот, а когда вы решили заниматься дизайном одежды? Когда я за сделать фарло-моделиста, работать с тесилем. Ah, è stato naturale da piccolo, eh, mi sono trovato nell'ambiente già da sei anni. Ambiente che ambiente? Ambiente vuol dire mi sono trovato nella sartoria a sei anni. Piccolo. Он начал, когда он еще был маленьким, в 6 лет он уже подрабатывал в маленьком ателье. Все просто. Маме некуда было отводить ребенка. Она отводила ребенка в этот отель, где сама работала, и uh, он там прекрасно себя чувствовал под столом и играл со скатушками. <laughs> вот так это начиналось. И, строчи, и строчи, как говорили, и посетили когда его потерла.

La volontà del popolo in Italia, della popolazione, è di vestire come un sarto, andare del sarto come una volta. Eh, e allora adesso eh, i sarti non sono un po' scomparsi, non c'è più il sarto. In eh, atelier si, si cerca di fare un atelier che assomiglia a tutte le caratteristiche e tecnologiche del sarto. Вот в Италии сейчас есть больш... ну, есть спрос, а все хотят одеваться так, как раньше одевались в ателье, потому что в, ну, в Италии это практически уже невозможно. Во-первых, их очень мало, а во-вторых, это очень дорогое удовольствие. Поэтому вот его вдохновляет то, что на создание коллекции, чтобы вот отразить и сделать вот линию, как бы в протепорте воплотить. То есть эти все маленькие детали, эти все... Ну, то, что могли себе раньше позволить э, стилисты, которые сами обслуживали, сами обслуживали клиента. То, что у нас как раз еще можно себе позволить, потому что у нас как раз модельер сам обслуживает клиента. А что вот вас надыхает? Меня, а меня, ну вот у меня такие специалисты, как он. Ви дуже красива. мужчина, любов, чувства, емоції. Ви багато подорожуєте, ви жили і в США, і в Китаї, і в Італії. Щорічно відвідуєте світові виставки моди. Чи відрізняється закордонна мода від вітчизняної? Все однаково, практично. Тобто, якщо ти йдеш Шанхай в якийсь Шанха, то шопінг-мол. Там обязательно представлены все международные бренды, если это Америка примерно то же самое, да, только отли, ну, отличаются только уровни. Или это первая линия, или это просто а, масс-маркет, а тенденции, тенденции все рождаются в основном в Европе, что-то в Нью-Йорке, но в основном, мне кажется, все-таки это, это, это итальянские тенденции, что-то в Париже. Очень интересно разв, ну, развивается Лондон последние 10 лет. потому что там сумасшедше, в них такой дух свободы. Если одето хорошо, да? Если есть понятие, э, вот стилистики, тренда, то это все таки однотипная одежда. вам выпало мисію одягати фіналістів конкурсу Miss Європа. А сукні для них шила Роберта Коваля, ви створювали купальники. Важко було. Все самое, как казалось бы, самое сложное, проще всего, рождаются. Для того, чтобы шить купальники, нужно специальное оборудование, которое совершенно другое. Ну, это как, наверное, производить там э, блоки для домов и производить детское питание. Примерно. Он просто предложил очень такую классную модель женского бюстгальтера, Арфуш. Я думаю, что у него, наверное, опыт. Вот. Привет. И поэтому нам было очень легко пошить мы это просто хорошо исполнили, внесли туда какие-то свои небольшие корректировки. Пять копеек от дизайнера, конечно, всегда присутствует, что... Яка наидорожшая речь, яку вы створили и вы, и Атарина Теш? Когда Атарина работала закройщиком фирмы фирме Бриони, он работал именно в отделе, который вел, это было ателье, отдел ателье, который вел вип-клиентов. И на самом деле эта история, она для меня вообще потрясающая, потому что а, один клиент вот, в сезон заказывал гардероб примерно, там было 30 единиц. То есть, там сколько-то костюмов, брюк, жемперов и так далее. И вот эти вот 30 единиц стоили а, одна от 30 до 50 тысяч евро и отшивались в 8 экземплярах. Зачем? Потому что один, один сет посылался в Токио, другой сет в Дубае, третий сет в Нью-Йорк, четвертый в Вашингтон, пятый, конечно, в Киев. И вот этот вот мультиолигарх, наверное. Он ездил, путешествовал по, по столицам мировым, и он приезжал, с ручной кладью, у него уже в гардеробе были все эти вещи. Дальше мы делаем крем-чиз. Для этого мы берем сыр с плесенью, его разминаем. Добавляем майонез. Добавляем сливки. Масса должна получиться воздушной, но не слишком жидкой. Я знаю, що одяг вашої марки носять і політики, і з шоу бізнесу. А для кого доводилося створювати найдорожчу сукню, можливо, або річ? Це комірка тайна клієнта. Гаразд, ми не будемо називати ім'я, але що це була за річ, та скільки вона коштувала? Яка була найдорожка плаття. Верх состояли з такої резинки. Вот ну, Хельмут Ланг любит такие резинки, а, но сейчас дизайнеры используют, потому что они а, максимально... Вот это как бы не корсет, который стягивает, но достаточно эластичная ткань, которая может позволить форму, форме придать вот такой маленький-маленький объем. И фантастическая была юбка, которая сделана была элементами песочных часов. Мы делали коллекцию летнюю, вот лето 2011 года, которая называлась «Шелковый путь». И мы из шелковой органзы, а шелковую органзу мы печатали сами, мы фотографировали пустынные камни, когда, ну, разрезали их, фотографировали, то есть, ну, в разрезе фотографировали, потом печатали эти полоски на органзе, потом эти полоски мы разрезали и выстраивали женское платье в виде корсета, в виде этих это надо видеть. Такие вещи надо видеть. Скажи, человеку працювати в Украине, если не вставляют палец в колеса? В Украине как работать? Ну, слушайте, давайте воспринимать работу в Украине как данность, да, и вот так как то, как нам работает здесь, мы должны брать как платформу, потому что мы сами украинцы. Вопросы в команде только существуют. Не вистачає людей іноді з спеціальними знаннями в твоїй сфері. Для этого ну для того теж можна щось придумати. Можна визити іноземних спеціалістів. Що сьогодні, на вашу думку, не вистачає українським дизайнерам, аби стати ну настільки відомими, як, наприклад, італійські багато у нас гарних дизайнерів і за кордон. Ну досягти рівня закордонних багатьох дизайнерів. Коли у Діманка стилістів України переверла. Strutture, poi conoscenza worldwide. E ciò però è Vedo Vedo che c'è molta moda qui.